Доброго всем времени суток, добро пожаловать на канал Таро Гадание Инфо. Благодарю вас за то, что вы со мной, за вашу поддержку, за ваши лайки, подписки, комментарии. Спасибо. Тема сегодняшнего расклада. На что тебе срочно нужно обратить внимание? Прямо сейчас, вот срочно. Для начала делаю вашу сигнификацию. Если срезонирует сейчас, вы себя узнаете, значит смотрим расклад до конца. Один вариант. Смотрим, внимательно слушаем, думаем и помним, что вне зависимости от кого бы то ни было или чего бы то ни было, в том числе от результатов этого расклада. Расклад общий, девочки, помним это. Мои хорошие, нужно любить себя, искать себя, никогда не сдаваться. Вы и только вы творец своего счастья. Итак, какая девочка пришла на расклад? Ух ты, как красиво. Карта морали. Открытые ладони. Интересно. Рядом какие-то хитрые лисы. Вампиры. Что это такое? Ой, какой-то винегрет, солянка. Все подряд. Так, о чем это? Сейчас. Да. Для чистоты эксперимента буду уточнять. Первая карта морали. Это на вас карта выходит. Карта жадность. О чем это? Воровство. Смотрите, почему-то сразу показано. Очень много людей вокруг вас. Вот тут они уж рядышками вышли. Карта хитрые лисички, которые, может быть, не обязательно они там притворяются вашими друзьями, подружками, но как-то хитренько могут возле вас, когда им выгодно, они находятся, эти люди возле вас, когда нечего от вас взять в плане ресурса, там, поддержки, внимания, заботы, напитываются этим всем, могут отваливаться, как клещи, да, на время. Вампиры, потребители. Карта, как будто бы, знаете, жадность. Люди вокруг вас, их много, этих людей, и они сами по себе не отказываются, понятно, от вас. Но воровство это берут, а в ответ нифига не дают, да, и вампиры об этом же. Для вас это уже тяжелая ноша, какое-то это окружение, какие-то вот эти вот хитросплетения, как будто бы вы уже настолько от этого всего устали, вам уже надоело это все тащить. У кого-то это, к сожалению, даже могут быть очень близкие люди, которые привыкли, все им что-то надо, и вы привыкли, может, приучили их, сами их потребности в первую очередь закрываете, желания, хотелки этих ближайших даже людей. Что-то у меня тут вышла карта друзья. Тут вот такое вот. Скорее всего, я так думаю, вы проигрываетесь у меня как очень хороший друг. Может быть, ответственный человек. Человек, который, если уже строить взаимоотношения, не обязательно это мужчина с мужчиной, это может быть, опять-таки, даже в семье, может быть, даже забота о ребенке. Тут может быть уже у кого-то детки взрослые, уже пора, знаете, как вам сказать, пора попрощаться в плане из гнезда проводить ребенка, если там ребенку под тридцатник, он все равно ребенок остается ребенком. Ну, как бы пора уже свободное плавание отправить, а ребенок может тут отчасти эксплуатировать, да, ваше внимание, заботу, поддержку. Ладно, у кого-то так, у кого-то почему-то мне показано, что как будто бы вы просто уже устали в свое время какие-то обязанности на себя взвалили, и по привычке это тащите. И уже мало кто за это говорит вам спасибо даже. И это все приносит вам разбитое сердце. Уже, может быть, энергии на себя не хватает. Может быть, свою там личную жизнь устроили, карьеру построили, элементарно даже отдохнули. Ну, тут не так больше. Мораль на вас. Человек, который с открытыми ладонями, то есть вас так изображает, человек, который не приемлет там каких-то хитростей, манипуляций, многоходовочки. Для вас лучше прямо сразу в глаза сказать правду и выстраивать отношения, соответственно, вам бы хотелось бы, чтобы вас окружали не вот такие хитрые лисы какие-то, которые и вашим, и нашим, и тут вам улыбаются, типа
типа друзья, да, а потом за спиной какие-то гадости говорят. Но тут четко, ясно и понятно. Эти люди не сами по себе такие хитрые. Нет, в смысле, они сами по себе такие хитрые, приспособленцы. А тут с выгодой. Тут они хитрят почему? Потому что есть чем поживиться от вас. Есть выгода какая-то от коммуникации с вами. Может быть, там рабочие взаимоотношения. Где-то они понимают, что вы им выгодны. Ой, так, вот эта вот карта, давайте я спрошу. Это вы? А нет, о чем это? О чем это? Ну, давайте так, я это прочту. Если эту карту прочитать вы, человек добрый, который привык заботиться обо всех, о многих, да, может быть, тут с любовью, с нежностью к какому-то мужчине пытались проявиться, карта князь, ну, заинтересовал он вас, и вы хотели с ним, ну, кого-то выстроить отношения, да, кого-то, в принципе, привлечь его внимание, заинтересовать. Ресурсный, интересный этот князь. Но тут карта защита. Вполне возможно, шансы тут какие-то, карта расходы, воздух, борьба. Знаете, тут, может быть, изначально взаимоотношения с мужчиной были выстроены, или попытки их выстроить были неправильны. О чем я говорю? Вы могли тут из лучших побуждений, там, свою заинтересованность, любовь, у кого-то влюбленность, страсть, это все показать. Знаете, опять-таки, повторюсь, наилучшими своими побуждениями. Может быть, обрушили эту любовь на этого мужчину. И тут вполне возможно, да, любовная история могла бы быть, а может и нет. Но тут мужчина мог прочувствовать, что вы в нем заинтересованы больше, чем он у вас. Вот этот какой-то инстинкт охотника, у него же получается, ему это неинтересная история стала. Ну, как будто бы. Это все здорово, когда, да, женщина, может быть, в открытую говорит, да, о своих чувствах, эмоциях, может быть, переживаниях. Но это мужчина должен быть достойный. Мужчина, который это все оценит, который не будет это обесценивать. А тут мужчина такой, знаете, может быть, ему это и не нужно было все. Может, какие-то игры, какое-то такое поверхностное, легкие взаимоотношения, ни к чему не обязывающие. Может быть, этот формат его устраивал. А какая-то действительно любовь, не какая-то, а действительно любовь, какие-то глубокие чувства, получается, ему это было не нужно по факту, на тот момент, по крайней мере. Или он этого испугался. Тут показано ваше разбитое сердце. Ну и в принципе отношения как будто пошли вообще не по тому сценарию, как вы это планировали, по крайней мере. У кого-то это элементарно, мужчина не хотел вкладываться в отношения, простраивать их, не дорожил этим всем, обесценил. Тут как охлаждение какое-то произошло, у кого-то это вообще перешло из формата каких-то любовных взаимоотношений. Тут карта борьба, люди могли друг другу что-то доказывать, вы могли хотеть один формат, к одному чему-то стремились, он совершенно другой. Вот такая у меня ваша сигнификация, девочки, вышла. Тут у кого-то может проиграться прямо вот фраза «благими намерениями». Выслана дорога в ад, да? То есть вы хотели самого наилучшего, со скрытым сердцем, но к чему это привело, с открытой душой, но с некоторыми людьми, с большинством, кстати, к сожалению, такие форматы не прокатывают, да? Подпишись на канал и поставь лайк. Итак, на что тебе срочно нужно обратить внимание? Вот прямо сейчас. На что? Подскажу что-то карты. На что тут нужно срочно обратить внимание?
Начинаем. Так хочется сказать такое сочетание тут какому-то мачо-тигру, альфа-самцу трендюлей дать надо. Я извиняюсь, девочки, такой же организм, но лечение. Тут изображена карта, где бабуля какая-то, ну это как какой-то ритуал Вуду чуть ли не, кукла Вуду, вот это вот условно, и она вот эти шприцы она втыкает в эту куколку. То есть и рядом карта этого тигра, альфа-самца мачо. То есть срочно надо прививочки сделать какому-то товарищу. Ну, корону подправить лопатой. Ой, ладно, что-то меня несет сегодня. Ладно. Во время расклада ни один замечательный мужчина не прострадал. А незамечательные к нам не приходят, да? Ух ты, ё. И в этот момент у меня переворачивается карта токсичности, разбитое сердце. Да. Тут я не знаю, девочки, какая-то опять эта история любовная мне идет. На что нужно обратить внимание? На то, что у кого-то тут явно не то, что там любовь просыпается вновь, карта князь. Вновь у нас на арене цирка, да, возникает какой-то князь. Мужчина ресурсный, интересный, импозантный. Да? Мужчина, который привлекает внимание не только вас, может кого-то еще. Так вот тут почему-то мне опять показывают, что вы можете опять заинтересоваться то ли этим мужчиной, то ли может какой-то еще новый у вас тут появился, я не знаю. Рядом с таким мужчиной хочется... Тут карта музы яркой, харизматичной, привлекательной. Может опять вам захотелось то ли этих эмоций, да, то ли почувствовать себя такой желанной, сексуальной. Вот какой-то такой летящая энергетика, наполненная. Но вам тут почему-то говорят, не забывай, чем это чревато. Вот почему-то общение с таким мужчиной. Как будто бы не нужно прям опять раскрывать полностью сразу свое сердечко. Тут вас призывают по отшельнику. Я не говорю, что вам нужно полностью от него там убегать там или какие-то заборы железобетонные выстраивать. Нет, но тут как будто бы дозированно давать свою вот эту любовь. Потому что говорят, что если ты будешь вот опять это сердечко сразу открывать и сразу полностью обрушивать на него вот эти гамму эмоций, человек может, ну, знаете, как-то тут карта токсичность и разбитое сердце. Ну, к сожалению, человеческая натура такова, что мало кто это ценит. То, что легко дается, достается, это, как правило, не ценят. Почему-то тут так мне говорят. И тут, говорят, тут какая-то взаимосвязь. Вот рядом с каким-то мужчиной, может, в моменте, сейчас в вашу жизнь идет какой-то мужчина, аккуратней, опять-таки, ну, не нужно вот этот все запас нежности, любви на него обрушивать. Вот тут по отшельнику мудрость, проявите мудрость, и опять-таки, может быть, шаг за шажочком открывайтесь, раскрывайтесь. Там, я не говорю, что вы должны быть неблагодарны. Нет, ни в коем случае. Вы должны... Просто, скорее всего, как будто вы судите по поступкам мужским. Если мужчина к вам действительно с открытым сердцем, то и вы. Но сами тут не бегите впереди паровоза, потому что тут как будто бы предупреждают, что история может повториться. Вот тут почему-то так. Ой, сейчас я буду тут докладывать. И тут тоже вот эти карты говорят о том, что если мужчина начинает себя как-то... все, понятно, сразу ведут себя, да, замечательно. А тут, если как только мужчина начинает вот включать этого альфа-самца в том плане, что где-то, может быть, обесценивать там вас, где-то какие-то такие проявления его, которые... ну, заставляют вас уже задуматься, да, а тот ли этот мужчина. Как будто бы, говорят, вам тут же, в моменте, вот это вот рамочки границ, они изначально должны быть простроены, да. Но тут по отшельнику это на вытянутую ручку, и карта лечения адекватная какая-то должна быть, как вам сказать,
адекватный ответ, да? Реакция адекватная должна быть. Как минимум вы должны подчеркнуть, озвучить, что вы понимаете, что происходит. То есть, чтобы у мужчины не создавалось впечатление, что вас можно, в принципе, да, с вами можно как-то то ли манипулировать, то ли использовать, то ли в принципе как-то причинить вам боль, даже в любом плане, девочки. Тут как карта лечения, это бабулька, она страшная. Но смысл такой, что она стоит с этими как шприцами, да, и она втыкает в эту куколку эти шприцы. Ну, я говорю другими словами, если там мужчина начинает как-то себя вести, проявлять некрасиво, то тут на самых ранних, как будто бы ранние звоночки вот эти вот, только-только начинаются какие-то проблемы, их нужно сразу, как будто бы все это озвучивать нужно, не замалчивать. Вот тут вот так вот. Тут просто как будто бы даже вам шанс. Дается шанс каким-то мужчиной, но предупреждают, что это как, знаете, как пробный какой-то, я не знаю, вариант, если можно так сказать. То есть вы сильно не расстраиваетесь, если с этим мужчиной у вас там с каким-то мужчиной не получится что-то. Тут как будто бы вам предлагают, вот смотри, как может это все. Если ты сможешь там, то ли себя отстоять, то ли в моменте дать какой-то отпор, то ли выстроить тоже эти взаимоотношения, то вполне возможно из этого что-то такое и сможет развиться, да, хорошая какая-то история. Так, дальше вот тут вот буду уточнять, о чем это. Механизм, дом. Тут прям как-то говорят, что если вот вы сможете вот это вот преодолеть, да, может быть, некрасиво скажу, да, но никто никого не должен, наверное, на место ставить. Но у нас всех периодически несет, да, мы можем себе позволять какие-то проявления, мы же тоже не идеальные. То тут как будто бы, если вы себя поведете как-то адекватно, и мужчина в моменте это считает, что с вами какие-то форматы, которые вас обесценивают, вас обижают, это не прокатит, то тут говорит, что это вполне возможно дальше из этого что-то хорошее получится. Карта тут механизм, все будет работать как часики. И карта дом, может быть даже общий дом. Но тут дальше у меня ссора и страх. Я могу это прочесть так. Кто-то из вас не рискнет этому мужчине там, знаете, сказать, ты себя некрасиво ведешь как-то, очень некорректно там, или мне не нравится так твои проявления, или меня это не устраивает. Почему? Потому что тут кто-то не захочет, тут ссориться, может быть, страх потерять этого мужчину, который тут, не знаю уже, на горизонте появился. Тут какой-то такой вот нюанс. Кто этот страх преодолеет и не побоится даже войти в эту ссору, может быть, точки над «и» расставить, то, скорее всего, он может получить, в принципе, потом какие-то хорошие взаимоотношения даже. Тут стоящее что-то может получиться, девочки. Карта механизм. Просто все изначально как будто по-правильному нужно сделать. Тут у кого-то общий дом. И дом, смотрите, какой красивый. Может, дом, семья, совместное какое-то проживание. И все очень довольно-таки неплохо. Я правильно понимаю, что нужно просто преодолеть этот страх, страх того, что там вы можете потерять мужчину. Но тем самым, если вы промолчите, то вы получите этого мужчину. Но у меня карта тут аж прям перевернулась, карта сущность. Вы его можете получить, но зачем вам эти взаимоотношения, где вас будут не уважать, обесценивать и, мягко говоря, вы не будете счастливы. Вы не будете сами собой в этих взаимоотношениях. Зачем? Это как повторить какой-то очень нехороший, то, что было в прошлом, да? То, что уже было. Чтобы прям бегущая по граблям. Мне не хотелось бы, чтобы вы это повторили. Вариант какой-то, тот, что был в прошлом. Так, я правильно понимаю, что если вы как будто бы вовремя сейчас остановите какое-то некорректное поведение мужчины, то у вас будут перспективы на что-то лучшее. Может с этим мужчиной, может с другим. Да, письмо. Новости. Ух ты.
Аисты. Смотрите, как они говорят, карты. Карта письмо — это, ну, информация какая-то, да? То есть, если вовремя вы что-то озвучите, то даже точки над «и» расставите, вплоть до того, что поднимете вопрос о чем-то, да, вот, проблему ту же самую, проговорить, скажете элементарно: мне так не нравится, давай по-другому, да, не доводя это до какого-то глобального конфликта или не замалчивая проблему, то перспективы тут карта аиста, и дом, и семья, может быть, и детки, даже для кого это, ну, актуально, если кому-то. В принципе. И карта земля — это стабильность. Ну, замечательные карты, все возможно. Девочки, другими словами, все в ваших руках. Все. Удачи! Такой у меня расклад сегодня получился. И да, не забудьте подписаться, кто еще не подписан. Подписка, лайк, колокольчик, можно комментарий. Ну а те, кто уже подписаны и все это делают, большое вам спасибо. Умнички.